Здравствуйте, друзья! Итак, все-таки очередная посылка из Китая, хоть я и говорю каждый раз, что последняя, но все-таки повелся. 50 центов стоило, и это у нас должен быть, видите, как гаджет, так называемый. Ну, гаджетом назвать трудно. Стоил 50 центов, евроцентов. Это клипса от храпа. Как бы есть такая проблема, жена ругается каждое утро. Решил попробовать. Вдруг поможет. Вдруг чудеса бывают. 50 центов всего лишь. Так, посмотрим. Так, откроется, может быть. Так, очень быстро пришла. Опять же, удивительно сейчас. 3 посылки подряд, и все приходят в течение месяца. Одна пришла даже за неделю. Не знаю, с чем это связано. Стали лучше работать. Или тоже туго в Китае. Так, итак, что у нас тут? Такая вот коробочка, ракушка так называемая. Ой, хоть бы помогла, конечно. Так, итак, такая вот пластмассовая. Откроем, посмотрим. О, зеркальце. Можете на себя посмотреть. И мой объектив. Итак, тут она стоит. Но вот интересно, но я не вижу здесь никаких магнитных. Должен быть здесь магнит, по идее, в оригинале. Видите, да? Простая силиконовая штучка. Я, конечно, сейчас еще почитаю в интернете, какая она реально должна быть. Но, насколько я помню, магнит должен быть. Надевается она на нос, на переносицу. Зажимается там. Что-то я сомневаюсь. В общем, кому интересно, сегодня испытаю ночью. Главное, чтобы последствий плохих не было от нее. Тогда, если кому интересно, напишите мне в комментариях, я отвечу. Работает, не работает. Такая вот посылочка. Итак, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч!